Сегодня мы играем на сервере Аида с Асмой и с моим другом Димой. Поздоровайся! Всем привет. Так, сегодня мы играем на сервере Аида. Мы будем играть в В Какой будварс мы еще не знаем? Давай э, 8, 2 на 8. Окей. Okay. Так. 2 на 8. Если кто не знает, что это за Бедварс, то я рассказываю. 2 на 8 это Бедварс, где две команды по 8 человек. Так. Угу. Если вы впервые... Дома давай... синие. Ну, заходи. За синие. Что ты сказал? Так. Паркур. Угу. Так. Если вы захотите поиграть на этом сервере, то я оставлю IP этого сервера в описании. А че у тебя такой лагай? Ну, Аж булашку двигать. Так... Ну, как вы знаете, у, у всех лагает, поэтому... Это может на и не спрашивать. Вы знаете, почему оно лагает? Сегодня я немножко не уклюжу в паркуре. Это правда. Так, ну, а мы сейчас попробуем. Ты думаешь, что забыла. Я не знаю, просто у меня пану неудобно тебя плавлять. Так. так. походу здесь никто не хочет заходить. Пойдем на какой-то другой Вайлварс. Да, нам надо лучше шасси инши, потому что тут еще так сильно лагает. Так. Ну, пойдем на B2. 4 на 4, давай. Пойдем 4 на 4. Так, если кто тоже не знает, что это B24, какое это B24 на 4, то я расскажу вам. B24 на 4 это такой B2, где 4 команды по 4 человека в каждой. Так. Скоро скоро починится бедвас, наверное. Будьте уважаемы, йоу, йоу. О, и у нас начало, началась игра. который нужно замускировать, Но на, команд, на у команды желтых есть одна фишка. Здесь. у синих читеры. Да. Читеры среди нас. О. Вот такие вот кольца есть. Так. Что-то у нас под. О, мы на счасть... У нас же есть интернет. Давай под кровать состоим. Ну давай. давай спешу на лук насобираем, чтобы можно было тогда обстреливать. Ну, можем на лук. Чтобы тогда... О, у нас... У нас хватает наук. Да. Но только не на топовый. А. Я помню. Видим, попробуем на центр пособирать золото. Да, но только на центре нас могут убить. Ну, поджигнём. Да блин. О, походу к нам гости. Бежим, бежим, бежим. Что-то лагает у тебя? Да, да, немножко есть. Так. А ну сейчас мы настроим немножко мышку. Так, извиняйте, извиняйте, конечно, что я здесь в настройках лежу. А не до, я настроил перед видео, но я не знал, что будет такое с мышкой. Так. Поставим чувствительность немножко побольше. Так, ну посмотрим. О, так, бишь краще. Да. А, мой кот. Я думаю, можно нам уже купить броньку. Ну, можно купить. Но я бы на твоем месте я пособирал больше на лук. На лучший. На лук? Да. Он надо синий обстреливается. Да. Нужно сбить того синего. Я подумал, что у него там у вас ничего боты. Сейчас Да, это можно. Хорошо. О, наши держат центр. Это хорошо. Можно будет скоро построить у нас на базе порт. Только главное, чтобы до нас синие там не построились. Да. О. О. у нас хватает на топовый лук. Так, самый сильнейший лук. Да. И, и, и нас... трохи брони. Ну да, и мы Л... Yeah. Я, я подумал, что кто-то уже до нас степехнулся. Так, а вот там... Эй, зеленые убили нашего пацана. Так. Нашу убил синий нацентый. Да. Да и пусти на месте. Да, он нас заметил, и он вижит. Так, нужно немножко повыше было быстрее. Он нас синий обстреливает. У нашего есть ботинки хорошие. Да, это ботинки антиоткидывания. С помощью них вас могут не скинуть из пути или еще откуда. Но если у врага топовый лут, то он вполне может вас скинуть. О, красный старашил. Да, наш друг за наш тиммейт уничтожит. Красный. это очень хорошо. Так, нам нужна бакерка. Завис. Давай, купишь. Так, вот. Давай последний. Можно и последний. Нет. Откуда? Так, похоже, центр захватил синий. И он нас видит. Так, похоже, и правда пора начинать строить. Вот. они начинает обустраивать центр. Они думают, что мы легко сдамся, а это не так. Осталось мы. Угу. Надо их, нам их зарашить. Можно нас на Эндер Да нет, это очень рискованно. Ну, ладно, ну, надо будет знать, а что... А зелька сил, чтобы тогда было их легче убивать топовых. Да, только они могут... Ты же не забываешь, что там есть щита И у него могут быть щиты посильнее, чем эти. Если кто не знает, что это щиты, то я объясню. Щиты это такие способности, которые помогают делать игрокам вещи, которые простые игроки не сделают. Так, и вот к нам простроились стреляем, стреляем. Есть, наш сныш убил его. Да, что то стреляю. я сегодня не очень хорошо. это... это а? Ну вот, синий на центре, и он у нас сейчас убьет. Если ты не утечешь. Они еще ходят до зеленого лутаться, а синий бежит. И вот наш читак. Ну, наш его убил. А где наш Так, похоже, наш Тиммен где-то ходит. Он может быть на базе у Так, конечно, в чат вы не обращайте внимания на чат. Просто я, я, я как бы не знаю, как выключить чат. Так, этот читак опять идет сюда. Но у нас его легко убивает. Да, нужно построить для него лучше платформу, чтобы он мог нормально отстреливаться. Что-то у тебя мышка западает. Почему она не западает? Западает. Нет. Мне все нормально. Читак хочет накопить на блоке, и до нас снова строить, чтобы защитить нас. я ну, Макс, сейчас мы попробуем по нему попасть. Эй, Ну. Да. О, жёлтый наш на центре. А, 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 наш стоит на центре. Это хорошо, но в то же время и плохо. Потому что стреляю я как-то сегодня Ой. не очень хорошо. наш человек. Все. Похоже, теперь мы в равных условиях. Щиты без щитов. Ладно, чтобы у нас... У нас не поставил, все у нас не еще, бо да я бачу, кто-то ходит. А вот читеры ходят. А Ой, давай да. мы купим зельку силы и с мечом и попробуем их за... Побивать. Да, но у тебя может не хватить, а не хватает. Так, ну попробуем. Только купи себе еду. А, еда. Я по, по, забыли про по еду. да, еда. Кубы свинины. Ну да. Давай спешу выпьем, чтобы нас. Або наш. О, Зазя потом в ходу пойду. Да, но как бы нам. Нам нужно, чтобы у нас была нельзя скоростей. Ну ничего. Так, идем. А где синие? А синие уже. Они на базе. Не, нас, наши моды. Да. А -а Что-то странно. Або Они на базе... Эй, что -э, за... Что за... А был они на базе зеленых, або на красных. А он и на красных. Да. Мы завидели, как один синий бежал на базе красных. Вот и наш почему-то упал. О, нет, его убили. А, а вот он. Я не думал, что он так сильно не залетает. Ой, бей, его, бей его. А, это что? Ну, мы его смогли убить с помощью зеленой силы. Давай еще нас собираем, чтобы один нас было вы. А боль нас может выстачить, но надо, если знаете, походу он на базе синих, то есть зеленых. А я шучу. чуешь? Тот то где-то строится. И он может быть снизу. А ну как? Нет. Не ну Нет. Макс, ты можешь хоть давай проверишь на базе синий. Ну да, можно, но только я не думаю, что он там. Ну мы, мы можем. Можно проверить. Я... Я газ ты за там полутаешь и купишь себе зелье ну да, Тем более он же еще живой, и он потерял спал, Ого! Много. У нас еще хватает на два зелья силы. Но мы купим одно зелье силы и одну скорость. Чтобы побыстрее убежать или к нему добраться. Так, давай спешу выпьем. Так, а зелье силы мы за побежим, да? Угу. Если вы играете впервые в Майнкрафт, то я объясню, что дает зелье силы и скорости. Зелье силы, оно дает больше силы, оно делает вас сильнее. А зелье скорости, оно прибавляет вам скорости. И вы стоите стоя... а стоя... помни... я думаю, может он здесь упал с вами под формой. Да нет, нет, снизу нет никаких построек. Он реально на базе зеленых, скорее всего. Давай сходим. Ну да, потому что я вижу, вам какие-то блоки. Так, мы выпили силой и побежали. О, у нас тоже читак. Если что, то вы... О, да. мы победили! Это мы был... победили! Это была очень хорошая игра! Если вам понравилось, то ставьте лайки, ставьте лайки. и подписывайтесь. Нам всем пока. пока. И всем пока.